Конечно, нужно вам с вашим длительным кашлем сдать анализы. Обязательно. В первую очередь анализы нужно сдать на паразитов. То есть самая частая причина является на самом деле вот такого затяжного кашля, как у вашего ребенка, это лямблиоз. И если вы думаете, что Россия далеко не первая страна по лямблиозу, вы очень сильно ошибаетесь. Поэтому я вам сейчас направление выпишу, и вы обязательно пойдите все эти анализы сдайте.